Культура, этногенез и языкознание – вопросы, которые были затронуты в докладах ученых. С самого утра активная работа велась во всех секциях. К примеру, в первой секции ученые обсуждали быт и культуру народов Кавказа. Доцент Института истории Кабардино-Балкарского государственного университета Маргарита Камбачокова приехала в Абхазию с докладом об обычае, об избегании табуирования имен в традиционном семейно-родственном этикете. Маргарита признается, несмотря на то, что она кабардинка по национальности, ее всегда интересовали жизнь и обычаи абазин и абхазов. Меня всегда интересовало все то, что касается этногенеза нашего народа, все то, что касается обрядов, какой-то культуры традиционной, как это все трансформировалось, то есть с 19 века по наши дни. То есть это очень интересный вопрос, тем более, что, как мы знаем, абазин – это достаточно малочисленный народ, который в одно время даже был внесен в Красную книгу. Сейчас очень рада отметить, что уже наращивание этого народа наблюдается, к счастью. Вот. И сюда я приехала с докладом, который посвящен табуированию имен, посвящен обрядам избегания. В общем, все это рассматривается непосредственно в семейной обрядности абазин. То есть, как это было раньше и к чему мы пришли сейчас. Насколько все эти вопросы актуальны на сегодняшний день, насколько люди поддерживают, скажем так, все эти традиции, обряды, что трансформируется, что сохраняется. В общем, достаточно интересные вопросы. Надеюсь, что слушателям и остальным докладчикам конференции будет интересно. Вопросы этногенеза и исторического прогресса на Кавказе от древности до нового времени обсуждали ученые во второй секции. Среди докладчиков и кандидат исторических наук, директор Государственного архива Ростовской области Николай Трапш. В третьей секции кандидат филологических наук Вячеслав Чирикба выступил с докладом «Современные убыхи в Турции». Население одного из убыхских сел в Турции составляют несколько дворов дворянской фамилии и потомков их рабов, привезенных с Кавказа. Интересная еще языковая ситуация в Убыхе в Турции, вот прошлое и ныне. Вот у нас есть данные Эвлия Челеби, опять же, 17 века. Он писал, что жители провинции Садше, то есть Убыхи, свободно говорят как на абхазском, так и на черкесском языках. 2 столетиями позже английский, одним сведением путешественник, другим шпион, агент империализма, Джеймс Станислав Белл сообщает, что в Убыхе 3 языка распространены: убыхский, абхазский и адыгский. То есть они были трехязычными на самом деле. И вот согласно Беллу, большинство убыхских старейшин, членов Кавказского меджлиса 19 века, говорили как на абхазском, так и на адыгейском языке. В этом году на международную конференцию приехала профессор Калифорнийского университета Пола Гарб. На форуме она рассказала о значимости научного наследия Шалвы и Налыпа на Кавказе и за его пределами. Я очень рада, что я имела возможность приехать в это время и общаться с коллегами и здесь, и приезжие. Я рассказала о том, как работа Иналыпа о воспитании детей, особенно традиции аталычества, как это вдохновило мою работу, которая продолжается уже 30 лет. Мой большой интерес абхазской культуры, кавказской культуры, и как вот это воспитание детей и приемы аталычества привели меня в работу конфликтологии. Обычаи аталычества и воспитание детей – это своеобразная форма создать сознание, что мы родственники, и поэтому мы не будем воевать или не будем конфликтовать. Работа велась еще в нескольких секциях. Проблемы типологии, литературы и искусства народов Кавказа ученые и литературоведы обсуждали в 4-й секции. Здесь выступали известные в научном мире филологи, искусствоведы Абхазии и России. В 5-й секции ученые обсуждали состояние и проблемы кавказского языкознания. Свои исследования на эту тему представили Лили Хагба, Нелли Аршба и другие ученые. Сария Смыр, Беслан Чинджерия, Абхазское телевидение.